Хороший разогрев. О, как тепло. И мы вышли на истинную точку, на истинную причину. Отрезок большой и малый ромбовидных мышц. Что говорим? Всем привет! С вами снова «Массажная страна». И у нас в гостях сегодня Алена. Алена, привет! Привет! Алена была у меня на процедуре, на сеансе. Пришла с проблемой. Ты не рассказывай. В межлопаточной области. Ее заклинило. Давайте будем выяснять причину, почему ее заклинило. Алена работает в художественной школе, очень долго и часто сидит в неудобном положении с учениками, показывая им, как правильно нужно рисовать. А еще вот так держит телефон. А еще есть вредная привычка, уча учеников держать телефон. Не учеников. Вообще, в принципе, ты сейчас дашь. Держать телефон под ухом, делая какие-то дела. Это очень вредная привычка, которая сильно влияет на шейный отдел и грудной отдел. При этом страдает большая группа мышц. Трапециевидные мышцы нисходящие, и восходящие, и поперечные, и мышцы, поднимающие лопатку. В этом случае может произойти так называемый сильный спазм. Поэтому не держите телефон под ухом и не разговаривайте в момент каких-то действий. Смотрим это на живом примере. Давай волосики берем. Так пойдет или вообще убрать? Давай в пучок. Красоту. Так? Да. Алена пришла с ярко выраженным спазмом. Прошло несколько дней, явно очевидная боль ушла. Мы видим, да? Гипертонус. Гипертонус в правой поперечной трапециевидной мышце и мышце, поднимающей лопатку. Вот с этой областью мы и будем работать. Не держите вот таким самым образом длительно телефон. И, как и в прошлых видео, я уже говорил, надо выбрать хорошую подушку. Хорошая подушка должна соответствовать высоте вашего плеча. Тогда пространство будет заполнено. И голова не будет не наклонена, если подушка маленькая, и не наклонена в другую сторону, если подушка большая. При этом будет сохраняться постоянное физиологическое положение шеи и грудного отдела. Будем разбираться? Будем. Поехали! Работать мы будем сегодня с шейно-грудным отделом. У Алены ограниченные движения и поворот головы в правую сторону. И затрудненный наклон вызывает болевые ощущения в области угла лопатки. Поэтому будем отрабатывать как правую сторону, так и левую сторону. И отработаем грудные мышцы для того, чтобы раскрепостить и создать большую амплитуду движения. Расскажи мне, Алена, зачем ты держишь ухо телефона? Так случается. Гарнитура есть у тебя? Нет. Гарнитура. Нет, вот есть. не могу. Вот есть теперь у тебя домашнее задание купить гарнитуру для телефона и избавиться от вредной привычки. Руки нормально здесь? Тебе удобно, так комфортно? Да, пока да. Можешь? Да. Так, можешь вдоль туловища. Все комфортно? Боли резкой нету? Нет. Вот первый сеанс, видишь, он основной источник боли снял. Кстати, активно применяли иглоукалывание, что очень понравилось Алене, что она на следующий сеанс даже иглоукалывание не пришла. Сбежала. Сбежала. Причем испугали ее не Аленины чувства, а просто ощущения других людей. Так что не слушайте никого, чувствуйте свои ощущения и придавайте своим ощущениям. Но в прошлый раз контактировать было очень сложно, да? Конечно. Боль была ярко выраженная. Хороший разогрев. О, как тепло. И Алене стало жарко. Да. Добавим маслости.
Добавим масло для скольжения. Нет, ты что, голову? Смотри, я плачу. Мне видишь, Ура! отпечатали. Ура! Ура! Ты только так больше голову не поднимай, а то ты шею-то мы расслабляем, ты хысть опять туда, Поняла. обратно. Да, понятно. Все, плавно, аккуратно. Немножко я пощекотел. Проблема про питание, про диеты, про все. То есть, опять, целеполагание какое, да? В главу что ставится, да? И самое главное, способ для достижения этой цели. И опять, чтобы АБС не срабатывал, не надо никого слушать, особенно людей, которые ничего не достигли в этом, да, не увидели никакого результата в этом. Неважно, какой способ и метод, да, просто для кого-то, для каждого способ и метод свой, да. И поэтому и результат будет у каждого свой. И другой момент. Вот смотри, есть препарат, да, у него есть там, мы если развернем описание, да, у него есть там, допустим, 10 показаний, да, и следом мы видим противопоказания, и их там 50, да? Да. Это не значит, что все эти 50 противопоказаний будут у тебя. Вот есть клиническое исследование каждого препарата на протяжении ограниченного времени, где испытывается на 10 тысячах человек или на 1000 человек, да? И каждый человек, который пил этот препарат, если что-то он на себе испытывал, он это транслировал производителю. И, соответственно, производитель обязан все эти противопоказания, которые возникали в период применения, он обязан их указать. И мы вышли на истинную точку, на истинную причину, отрезок большой и малой ромбовидных мышц. Мне кажется, рука не имеет. Может Потому что быть? здесь проходит рядышком нервное сплетение плечо-лопаточное вокруг лопаточки. Поэтому будем добавлять. Опять ты голову подняла. Хватит плакать. Наш волшебный пистолет. Вот так не поднять голову. Да все уже, поздно. Наш волшебный пистолет посчитает ребра. Там они под слоем жира. Да, очень большого слоя. Такого большого, что просматриваются ребра. Так как пистолет перкуссионный и ходит движение взад-вперед, то попадание на максимальный спазм мышечного валика или мышечного брюшка, пистолет активно начинает ходить, но в процессе обработки мышечного валика мышца начинает расслабляться. Поэтому предлагаю вам испытать эти ощущения от перкуссионного пистолета. Как ощущение? Ого, это класс! Ого, это больно! Ого, это круто! Ого, это что? Это кожа. Ай. И это кожа. Расслабляйся. Расслабляйся. Ты даже уже от пистолета напряглась. Очень чувствительная Алена. А где-то, кстати, больно, вот там, позвоночник. Ну, все чувствую.
Она попалась. Сейчас мы ей поставим игольчку. Ты чё? Да шучу, шучу. Мы же уже... Сейчас посмотрим. Да нет, сейчас постараемся этот спазм. Давай, расслабляйся. Ты начинаешь напрягать. Расслабь. Расслабь тело. Туловище расслабь. Все знакомо. Все ощущения знакомы. То есть наша задача снять активный спазм с помощью пистолета. За счет вибрационных движений мышца начинает сокращаться. Вибрировать, я бы даже больше сказал. Вибрировать. И в местах крепления она начинает потихонечку ослабевать это натяжение. Ну, сейчас уже спокойно, да? И легче становится. А еще если голову до конца совсем отключить, систему контроля, да, то вообще будет кайфушки. И уже при прохождении спазмированных участков такого ощущения нету. Мы встаем на тот участок, где было особенно больно, и этих ощущений ты уже не испытываешь. Чудо-пистолет. Давай ручки вперед. Идем на лопаточки. Так, можно? Нормально? Нужно, да, все хорошо. Ну вот, правая сторона практически расслабилась, за исключением мысленных ощущений, да, в ожидании боли. Я стараюсь. Алена работает над собой. Но это не из-за того, что... В перкуссионном пистолете 6 насадок. А мне покажи. Он является вспомогательным элементом и двигателем прогресса, да, когда болевые ощущения от пальцев, от рук массивно воздействуют, то перкуссионный пистолет можно дозированно дать, и в моменте он будет находиться на одной точке и делать максимальное количество движений, тем самым расслабит мускулатуру и триггерную точку. Какие ощущения, Лен? Ну, помимо сокращений, вибрации, там, отдает в голову, там, глаза трясутся. Именно ощущения болевые расходятся. Ну вот ты сейчас пальцем нажимаешь, конечно, вот. Я чувствую, мне прям больно. Вот как раз, как ты говоришь, точечно. А вот да, но так боль, нет. Сама боль, которая была, допустим, в начале, до того, как я стал действовать пистолетом, и сейчас. Вот я стою на этой точке, и она постепенно начинает отпускать. Угу. Спазм начинает уходить. Опять же, сила давления, нагрузка, нажим вы контролируете
именно ощущениями, да, то есть сильно давить не нужно, там, массивно давить не нужно. С легкого касания до проникновения в мышцу, в триггерную точку и воздействуя, и меняя ее состояние. Еще раз проверяю. Нет, сейчас лучше. Держи. Состояние меняется, мышца расслабляется. Вот так сделать? Почеши, да, потому что... Ох. О, хорошо. Эпидермис слушается. Мы его еще и счесываем, да? Что я его это? Да, он уже у Ободрала тебя, себя, да? да, он уже все. Миллионы тысячи чешуек слезли с У тебя. меня даже когтей нет. Даже я сейчас сделаю с усилием, и Алена не испытывает никакой боли. Я еще сильнее давлю. Я сейчас наведу, увеличу скорость до, допустим, какого-то состояния, что позволяет пистолет. Да? Это я делал наполовину, да, то есть сокращения идут гораздо быстрее. И при этом Алена не испытывает никаких неприятных ощущений. И опять снижаю нагрузку, уменьшаю скорость и в минимальном режиме работаю. Нет ощущений. Теперь эта мышца, вот, да, которую мы обрабатывали, это мышца, поднимающая лопатку. Она крепится к углу лопатки и крепится к затылочному бугру. Поэтому ощущение того, что там состояние это осталось, оно присутствует. Сейчас мы отработаем левую сторону и перейдем непосредственно к шейному отделу, где мы будем обрабатывать подзатылочную область затылочных бугров, и в том числе пучок прикрепления мышцы, поднимающей лопатки. Ну и левая сторона-то. Бум-бум-бум. Нет, молчит. нормально. Молчит. Ты интриганка. Почему? То слева у тебя болит, то справа у тебя болит. Гуляющая какая-то. Гуляющая, боль. да. Гуляющая, интригующая боль. Но живет давно с тобой. Да. Освобождайся от нее. Может, пить начать? Можно, смотря что. Ты что имел в виду, начать пить? Воду. Воду? Воду в любую погоду? Вот здесь такого спазма нет, да? Нет, То есть нет. ощущения другие. Но мы вот, да, то есть тактильный контакт, он все равно присутствует, да? Вот где-то, да. Вот сейчас небольшое нажимаешь, такое, где-то, вот да. небольшое такое состояние неприятных Ну, ощущений. не так, да. Но боли нету, но все равно присутствует некий спазм, да? Отрабатываем сейчас также трапециевидную мышцу, мышцу, поднимающую лопатку. Хотя здесь нет ярко выраженного болевого синдрома, да, но при этом присутствует неприятное ощущение при пульсовом тесте. На контакте мы чувствуем небольшое такое напряжение. Напряжение надо снимать постоянно, смотря что кому помогает. Массаж, баня, фитнес, да, то есть кто кому чего как бы заходит, что от чего люди расслабляются. Эмоциональные разгрузки, прогулки, выход куда-то, езда на велосипеде, просто лукинг, вышли в лес, прогулялись. Просто кекс. И это не про пожрать, да? Да, нет. Тестируем. И тот самый, так скажем, неприятный момент, да? Мышца. Я ее беру, а она свободна. Я ее защипываю, а она не реагирует